На счастье я почитаю вам полтекста, который скоро будет песня моя. Ну, короче, начинаем. Раз, два, три. Ты идешь со школы, вдруг слышишь стук, стук, стук. Сзади тебя идет человек. Чик, чик, чик. Он стучит, стучит, стучит. Чик, чик, чик. Стук. Слышишь в своем сердце, что-то тебе сердце говорит. Убегай от него, убегай от него. Ты уже боишься, ты уже боишься. Телефон звонит тебе. Испугался, ты бежишь. Он за тобой уже бежит, он за тобой уже летит, он за тобой уже бежит. Ты летишь, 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 ты летишь за город двор. Ты летишь домой к нам, ты летишь домой, пожалуйста, говорит твое сердце, побеги домой одна. Все равно не любят тебя. Ты бежишь, сердце стук, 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 стук. И ты забегаешь в дом, слышишь стук, стук, стук в дверь. Ты боишься очень стук, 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 стук. Слышишь, сердце колотится, стук, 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 стук. И летит ночная птица.